Что ты видишь? Покажи мне. Ожидаешь победы?
знаки. Твоя смерть уже близко. Лучше смерть, чем гнев владык. Надеюсь, магистр Магнус простит меня. Я так долго чтил его мудрость, его распоряжение. Ты недостоин. Истинный владыка тебя не простит. Никогда. Ха! Я обращу взор к Водену, Тиу и Тунару. Буду оборачиваться к тем и этим, пока не буду прощен. Будешь кружиться, пока не рухнешь за край света. Эти земли прокляты троллями. Покажи, что там впереди. Расправь крылья, Сюнин. Thank you.
Что случилось, малышка? Мамино кольцо. Я вытащила его, чтобы посмотреть, а птица украла. Почему кольцо было у тебя? Его одолжили. Мама велела вернуть назад. Но теперь оно на дереве. Мне туда не залезть. Так, птичье гнездо. Может, я как-нибудь смогу сбить гнездо с дерева? Из гнезда что-то выпало. Ты мать этой девочки? Мачеха! Кольцо подарил мне муж, а падчерица украла. С тех пор, как я вышла замуж за ее отца, с ней столько мороки. А ведь я всегда была к ней добра. Я думал, кольцо ее матери. Но та умерла. О, может, кольцо и впрямь было ее? Я не знала. Муж подарил тебе кольцо мертвой жены? Мы бедно живем. Нельзя отвергать дар доброго сердца. Он хороший человек, я люблю его. Но его дочь меня не полюбит, пока не смирится со смертью матери. Отдай кольцо девочке. Это память о матери. Может, тогда вы со временем подружитесь. Ты мудр, незнакомец. Тяжело отдавать его, но так будет справедливо. Прошу, верни кольцо ей. Кольцо твоей мамы у меня. Впредь будь аккуратнее. Нужно беречь то, что нам дорого. Я видела, как ты говорил с мачехой. Мерзкая змеюка. Она пыталась забрать кольцо? Нет, просила вернуть тебе. Будь с ней ласковей. Она желает тебе добра. Наверное. Надо будет спросить маму. Тогда прощай.
Если ты боишься пчел, мальчик, то не стой так близко к их улью. Но мне нужен мед. Хоть чуток. Это для подруги. Она его так любит. Она очень добра, но не знаю, что будет, если ей не дать меда. А мне много и не надо. Могли бы и поделиться. Мед? О, спасибо! О, выглядит вкусно! Положи на камень, она мигом придет. Дерево. Быстрее, пока она не пришла. Подожди тут со мной. Она уже скоро. Виннифред мне вместо мамы с папой с тех пор, как их не стало. Мы лучшие друзья. Другие дети меня дразнят. Иногда они кидают камни и называют меня червивым лесовиком. Виннифред меня спасла. Я лежал в траве и молил Бога забрать меня тоже. Пришли волки, а она их прогнала. Вот и ты, Виннифред! Я достал тебе мед! Виннифред, лучшая из медведиц. Мой любимый день тот, что проведен с тобой. Так что сегодня мой новый любимый день. Добрый путник собрал тебе меду. Что надо сказать? Спасибо! После сладкого ты наверняка хочешь пить. Тебе и правда не страшно совсем одному, малыш? Вот глупости. Я здесь вовсе не один, меня бережет лучший из медведец. До встречи и спасибо. Пойдем, Виннифред. Прогуляемся на озеро. Поплещемся в камышах. Странная дружба. Но подчас друзей находишь в самых неожиданных местах. Ага. О. У. О. О.
Надобен тем, кто далеко забрел. Дома все тебе ведомо. Насмешливо будут глядеть на невежду среди мудрых сидящего. Покажи мне все.
здесь полно стражников. Здесь мне точно не рады.
Чувствую прилив сил. Тор дал мне сил.
Что ж, давай, старик, рассказывай. Пришли ко мне трое юношей. Хвостуны, пьяницы и грешники. Их друга забрала смерть. И они решили в отместку ее проучить. Глупцы. Мой народ не чтится обуздать смерть. Мы приветствуем ее. Да. Но они грубо потребовали. Скажи, где искать смерть? Ты ведь стар. Ты точно знаешь? Вы правы, ответил я. Она в лесу за моей спиной, под большим дубом. Туда они и пошли. Странная история. Неотвязная, как страшный сон. Это тот дуб, о котором говорил старик. Смерть. Так вот, что старик имел в виду. Но что здесь произошло? Задушен. Это не разбойники. Еда и эль. Зачем было разбивать лагерь, если они, как сказал старик, искали смерть? Смерть от яда. Он не защищался, явно не подозревал об отраве. Судя по цвету лица, этот умер от яда. И до чего же он пытался дотянуться? Серебро. Оно явно сыграло свою роль в несчастье. Значит, троица нашла под деревом сокровище. Разбили лагерь, пока решали, как делить добычу. Двое убили третьего. Но он успел подготовиться заранее и уже отравил их Эль. Значит, блеск серебра довел глупцов до убийства. Похоже, они все же нашли смерть. Или смерть нашла их. Стало все живое в лесах и полях!
вашего хрюканья рехнулся! Не хотел я убивать ту волчицу! Правда! Мертв? Страх убил или что-то еще? Он был в ужасе. Думал, что проклят за убийство волчицы и ее волчонка. Что за вонь? Мусор и гнилье. Он никуда не выходил от страха. Не мудрено, что запах привлек крыс. Все это бредни безумца. Но надо признать, что звери и правда его одолевали. Если это связано с повелителем зверей из Эссекса, у него длинные руки. Он сам выполнил свое пророчество, а природа помогла. Не открыть, только с той стороны. Thank you.
Нападут, как только увидят. Thank you.
Лети, Сюнин. Осмотрись вокруг.
Здесь лучше не шуметь. Вместе мы справимся, друзья!